мы будем думать не о том месте, где мы живем, а как быть счастливыми здесь. Это очень важно. Эта проблема, между прочим, не только, тех картин, не только наша, а и тех картинок, которые нам сегодня продают. Они сталкивались с этими проблемами на протяжении там, десятилетий, но раньше. Вот измененный Нью-Йорк, да, пешеходный Бродвей и 40-я стрит. Монреаль, Париж, Сеул, каждый из них решал проблему возврата, возврата города горожанам, возврата общественных городских пространств, их, эти пространства их главной функции, чтобы люди там были друг другу приятны, чтобы люди могли там выглядеть красиво, устанавливать контакты, делать что-то, черт побери, вместе. А вот этот вот парень говорит, Ян Гейл, да, значит, он говорит, что вы должны, вы архитекторы, вы урбанисты, вы должны сделать что угодно, чтобы люди выходили на улицы, чтобы они гуляли, чтобы они передвигались пешком, велосипедом, чтобы они общались. Он говорит об этом. И целое об этом же говорят вот на сегодняшний день передовые умы. А вот смотрите, Окленд, Мельбурн, Барселона, Афины, Антверпен, они все меняются. Он было, стало. Это картинки изменения одних и тех же мест, значит, какими они были, какими они стали там, на протяжении там, 10 лет. Если так подрезюмировать, цели определяют права, а права определяют правила. Сегодня Киев совершенно не отвечает запросу общество, которое в нем сегодня сформировалось. Киев сегодня – это город, который построила другая цивилизация на этой планете. То есть это город, который был построен коммунистическим обществом во имя реализации тех общественных идей, которые были тогда. Это все равно, что сегодня ходить там в фуфайке и нашивать на нее наклейку «Адидас». Сегодня город требует не ремонта и не латания, тем более он не требует украшательства и сокрытия от нас каких-то проблем, на самом деле фундаментальных, которые в нем есть. Сегодня город требует создания кардинально других условий. Он требует э, реновации и ревитализации. Он требует в, э, того, чтобы мы с вами сегодня подумали и вдохнули в улицы этого города новую идею. И именно этим занимается урбанизм. И именно этим занимаются урбанисты мы должны вдохнуть в этот город новую жизнь. То есть, и в результате, значит, это с одной стороны. И с другой стороны, мы должны привлечь на свою сторону людей, которые знают, как писать буквы. Потому что они должны помочь нам написать социальный договор, который ляжет в основу вот этих вот преобразований. Потому что на самом деле город — это социальный договор между горожанами. То есть какой город мы строим. То есть да, каждый из нас сегодня обладает индивидуальной стратегией, которая позволяет ему выживать, богатеть, наживать какое-то состояние богатства. Но ведь если стратегия хорошая, генеральная стратегия хорошая, она позволяет каждому из вас найти в ней свою личную стратегию реализации, вот в парадигме. Потому что мы все хотим одного и того же. Нейрофизиологи доказали, у всех людей одинаковые потребности, а вот способы реализации могут быть разными. Но если мы докажем и объясним и покажем человеку, вот твой путь, путь должен быть ясным, мы должны дать людям э, понятные сценарии реализации их потребностей, чтобы они не впадали в депривацию, не разрушали нашу жизнь, не разрушали наш город, а помогали нам его строить таким, которым нам захотелось бы жить, город мечты. А обратно адресуюсь к пятничному круглому столу. А я хотел сказать большое спасибо просто Небо, как коммуникационной площадке, которая позволила нам поговорить всем очень. Это очень важно. Хотел сказать большое спасибо своим партнерам из Арслонга, которые...